Ну, начнем с социальных каких-то тем общих, которые волнуют всех, например, городская среда. Как ты вообще там э, чувствуешь себя, как ты относишься к ним? Как рыба в воде. Твою мать себя возомнил, король дороги! Думаешь, купил себе Форт Мандел, два кредита, и ты сразу сраный безумный Макс? Что, у тебя есть четыре колеса и самый крутой? Посмотри на это! Это не колесо, но оно отучит тебя садиться за руль этой талантайки! Я тебе не стоп хам, я тебе наклейки клеить не буду! Я тебе поставлю одну наклейку прямо здесь! Вот этим самым клеящим средством! Знаю я вас, депосов нет вокруг, значит, можно нарушать. Но вот сейчас я не вижу вокруг полицейских. Почему мне не прикончить тебя прямо здесь? Вы знаете, что я этого не буду делать, потому что я вежливый и воспитанный человек! Так, ну и затронем потом какие-то личные темы, допустим, там, как у тебя с девушками обстоят дела на личном фронте и вообще как ты относишься к девушкам. Я похож на планету? Я тебя спрашиваю, я похож на планету? чуть крутишься вокруг меня, как Ио вокруг Юпитера? Крякни. Что? Я хочу, чтобы ты крякнула. С датфейсом. фотографируются только утки и отбитые идиотки. С чем вы вообще занимаетесь? О, мы такие хорошие подруги, мы так любим друг друга. Мы фотографируемся у зеркала. Вы ненавидите друг друга. Ты ненавидишь ее, потому что она красивее. Ты ненавидишь ее, потому что она умнее. Ты ненавидишь ее, потому что она увела у тебя парня, а ты ненавидишь ее, потому что все женщины ненавидят друг друга. Чем вы вообще занимаетесь? Родина вам дала Full HD. Вы можете снимать... Фильмы в 1920 на 1080, вместо этого вы снимаете сраные квадратики в инстаграм, когда вы смотрите в зеркало и делаете так фейс. Дай сюда, дай сюда. Вы не умеете ими пользоваться. Вот, тренируйтесь. Как только научитесь, верну. Постави сим я позвоню тебе. Ну и о коллегах расскажешь? Как ты вообще, в принципе, относишься к коллегам? Я... Очень хорошо отношусь к своим коллегам и всегда стараюсь помогать им и словом, и делом. Причем не только коллегам, которые уже достигли успеха, но и начинающим видеоблогерам. Специально для вас. Ну здравствуй, Миша! Встал, как я с тобой разговариваю, этот юмора! Господи, вам что теперь в аттестат за рост дают? И ты называешь вот это вот видеоблогом! Вот это видеоблог! Вот это! видеоблогер! Мне приходится играть в дозу со сраными школьниками за 2500 рублей! Я делаю сигны! Я делаю сигны! Ты только вдумайся! Пошел! Чур! Отсюда! Отсюда! Жирным жиркам не место на этой тене. Видите, что, ребята, матом ругаться нельзя, про политику шутить нельзя, про членов шутить нельзя. Идите, как бы к чертовой матери с таким интервью. Я сваливаю.